Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Дили-дили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом. Три полосы. Это все коммерческие самолеты, которых обязали, вот еще полоса одна, провести химтрейл, наложить сетку на Уральский регион, скорее всего. Вот там далеко мы тоже видим химтрейл. Раз полоса, два полоса, 3, 4 полоса. Здесь также мы видим полосу. Ну тут уже или облака, вон самолет летит. Мы можем наблюдать, да, и он летит у нас. Можем наблюдать, что его никакого следа от него нету, форсированного следа, еще какого-то там следа. Но чем ниже опускается этот след, тем больше он получает вот такой вот вид типа затуманенностей. То бишь вот это самый ранний химтрейл, он уже опустился достаточно низко. Все это скоро упадет на землю. Наши детки будут топать, бегать, прыгать, что-то руками в рот брать. И вся эта химическая херня пойдет в рот и в организм нашим детям. А потом не удивляйтесь, что начинаются болезни, какие-то непонятные аллергические свойства с нашим телом.